В роскошном загородном доме семьи Вороновых все было готово к большому событию, которое хозяйка дома ждала с трепетом и тихой надеждой. Снаружи особняк утопал в зелени ухоженного сада, где фонари уже начинали мягко светиться в вечерних сумерках. Внутри же царила атмосфера тщательно выверенного праздника, белые и кремовые шары плавно колыхались под потолком, живые цветы украшали каждый стол, а длинные скатерти, словно водопад, не спадали до самого пола. Все выглядело безупречно, как в журнале о жизни богатых семей, где каждая деталь будто бы существует только для того, чтобы подчеркнуть идеальность момента. Это был день, который должен был стать символом новой главы – празднования долгожданной беременности Марии Вороновой. Женщины, которая долгое время оставалась в тени громкой фамилии своего мужа, но при этом несла в себе удивительное спокойствие и внутреннюю силу. Она не была из тех, кто стремится к роскоши или вниманию. Мария ценила тишину, искренность и простые человеческие чувства. Возможно, именно поэтому этот ребенок стал для нее не просто событием, а настоящим чудом, за которое она благодарила судьбу каждый день. Мария стояла у большого окна, слегка касаясь ладонью округлившегося живота. Ее светлое платье мягко облегало фигуру, подчеркивая новую жизнь внутри нее. В ее глазах читалось спокойное счастье, смешанное с легкой тревогой, той самой, которую испытывает каждая женщина, когда ее сердце становится ответственным не только за себя, но и за кого-то еще. Рядом с ней был ее муж, Игорь Воронов, человек, имя которого знали в деловых кругах, человек, привыкший управлять, решать и выигрывать. Он выглядел уверенно, как всегда, но сегодня в его взгляде было что-то странное, рассеянность, напряжение, словно он находился не полностью здесь. Он улыбался гостям, поднимал бокалы, отвечал на поздравления, но его мысли будто постоянно ускользали куда-то в сторону, в невидимую тень, которую Мария пока не могла разглядеть. Гости заполнили зал. Это были партнеры по бизнесу, старые друзья семьи, дальние родственники и люди, которые привыкли быть рядом с успехом. Звучала мягкая музыка, официанты бесшумно перемещались между столами, предлагая напитки и закуски. Разговоры сливались в единый фон, наполненный смехом и светскими фразами. В центре зала стояла бабушка Марии, женщина строгая, с прямой осанкой и внимательным взглядом, в котором читался жизненный опыт, накопленный десятилетиями. Она редко говорила лишнее, но каждое ее слово имело вес. Именно она настояла на этом празднике, сказав, что ребенок должен быть встречен не только ожиданием, но и уважением к будущей жизни. Мария часто ловила на себе ее взгляд, спокойный, оценивающий, но теплый. В нем не было суеты, только уверенность, будто эта женщина видела гораздо больше, чем говорили слова и улыбки вокруг. Праздник шел своим чередом. Гости произносили тосты, желали счастья будущим родителям, кто-то рассказывал забавные истории, связанные с детством Игоря, кто-то обсуждал будущие планы семьи. Мария улыбалась, благодарила, кивала, но в глубине души чувствовала легкую усталость. Не физическую, эмоциональную. Ее мир сейчас был сосредоточен внутри нее, и все остальное казалось немного далеким и нереальным. Игорь встал, чтобы произнести очередной тост. Его голос был уверенным, отточенным, как у человека, привыкшего говорить перед аудиторией. «Этот день», — начал он, поднимая бокал, — «важнее всех моих сделок и побед. Потому что сегодня мы ждем не просто ребенка. Мы ждем продолжения нашей семьи». Гости зааплодировали. Мария посмотрела на него с легкой улыбкой. На мгновение ей показалось, что все действительно идеально. Но в этот момент что-то изменилось. Сначала это было едва заметно, как легкое напряжение в воздухе, которое невозможно объяснить словами. Несколько гостей переглянулись, кто-то перестал улыбаться, кто-то замолчал на полуслове. Даже музыка, казалось, стала тише. И вдруг двери зала, которые до этого были закрыты и охраняли идеальную атмосферу праздника, резко распахнулись. Звук был слишком резким, слишком чужим для этого пространства. Все головы одновременно повернулись к входу. На пороге стояла женщина. Ее появление не было случайным или робким. Она не выглядела потерянной или неуверенной. Наоборот, в ее осанке было что-то вызывающее, почти демонстративное.
Яркое красное платье резко контрастировало с нежной постельной гаммой праздника, словно в идеально выстроенную картину внезапно добавили агрессивный штрих. Она стояла неподвижно, давая всем время рассмотреть ее. И затем сделала шаг вперед. Ее каблуки четко отстукивали по полу, нарушая тишину, которая уже начала сгущаться в зале. Она шла медленно, уверенно, не отводя взгляда от центра комнаты, от Игоря. Именно в этот момент Мария почувствовала, как внутри нее что-то сжалось. Не из-за страха, из-за узнавания. Где-то глубоко, на уровне интуиции, она уже знала, кто это. Но разум отказывался принимать очевидное. Женщина остановилась почти в центре зала. «Ты не пригласил меня», — произнесла она спокойно, но так, что ее услышали все. Голос был ровный, без истерики, но в нем звучала холодная уверенность человека, который пришел не случайно. Тишина стала плотной. Игорь резко выпрямился. «Элина», его голос дрогнул на долю секунды, но он быстро взял себя в руки. «Сейчас не место и не время». Имя прозвучало как удар. Мария почувствовала, как сердце пропустило несколько ударов подряд. Она медленно повернулась к мужу, словно надеясь, что все это ошибка, недоразумение, случайность. Но выражение его лица сказало ей больше, чем любые слова. Элина слегка наклонила голову, улыбаясь уголком губ. «А когда будет время, Игорь?» — спросила она. «Когда твоя жена родит, и ты окончательно решишь, что меня не существует?» По залу пробежал шепот. Кто-то отступил на шаг, кто-то опустил взгляд, кто-то начал делать вид, что ничего не происходит, но было уже поздно. Пространство праздника треснуло, как стекло. Мария стояла неподвижно. Ее пальцы медленно опустились на живот, инстинктивно защищая ребенка. Ее лицо побледнело, но она не позволила себе сломаться. Игорь сделал шаг вперед. «Ты устраиваешь сцену», — резко сказал он. «Я...» Элина тихо рассмеялась. «Интересно слышать это здесь». Она обвела взглядом зал, словно оценивая декорации. Красивый праздник. Семья. Будущее. Все очень правильно. Каждое слово звучало как скрытый укол. И тогда, прежде чем ситуация окончательно вышла из-под контроля, бабушка Марии медленно поднялась со своего места. Движение было спокойным, почти неторопливым, но в нем была такая сила, что разговоры в зале сами собой стихли. Она опиралась на трость, но ее осанка оставалась прямой. Ее взгляд сразу нашел Элину, точный, тяжелый, изучающий. «Ты пришла сюда не случайно», — сказала она тихо. «И точно не за поздравлениями». Элина слегка приподняла подбородок. «А вы, должно быть, та самая бабушка, которая все контролирует». «Я та», — спокойно ответила женщина, которая не позволяет разрушать то, что строилось годами. Несколько секунд они смотрели друг на друга. И именно в этот момент стало ясно, это столкновение будет не просто скандалом. Это будет что-то гораздо глубже, чем эмоции и ревность. Бабушка перевела взгляд на Марию. В ее глазах на мгновение появилось тепло. А затем она сказала фразу, которая изменила атмосферу всего вечера. «Ты пришла сюда громко, но уйдешь тихо, потому что ты не знаешь, где стоишь». И зал замер еще сильнее, в зале повисла такая тишина, что даже легкое потрескивание свечей на столах стало слышимым. Воздух будто стал плотнее, тяжелее, наполненным ожиданием. Все взгляды были прикованы к бабушке Марии, которая стояла прямо, опираясь на трость, но выглядела так, словно именно она контролировала каждую деталь происходящего. Элина не отвела взгляда. На ее лице все еще держалась уверенность, но в глубине глаз впервые мелькнула осторожность, почти незаметная, но ощутимая для тех, кто умел читать людей. «Интересно», — медленно произнесла она, нарушая тишину. «Все здесь говорят так, будто знают, кто где стоит. Но правда редко бывает такой удобной». Мария сделала едва заметный вдох. Ее сердце билось быстро,
но она продолжала стоять неподвижно, будто боялась, что любое движение разрушит ее внутреннее равновесие. Рядом Игорь напряженно сжал бокал в руке, настолько сильно, что казалось, стекло вот-вот треснет. Бабушка не спешила отвечать. Она сделала шаг вперед, и этот шаг заставил нескольких гостей инстинктивно отступить. «Ты думаешь», — сказала она наконец, голосом ровным, но тяжелым, «что пришла сюда заявить о себе. Но ты не понимаешь, куда именно ты вошла». Элина усмехнулась, но ее усмешка уже не была такой уверенной, как раньше. «И куда же я вошла?» «В очередной богатый дом с иллюзией идеальной семьи». Бабушка слегка наклонила голову, словно рассматривая ее. «Нет», — спокойно ответила она. «Ты вошла в дом, где иллюзии не выживают». Эти слова повисли в воздухе, как предупреждение, которое уже нельзя было игнорировать. Мария почувствовала, как внутри нее все сжалось. Она впервые ясно осознала, эта женщина, Элина, пришла не просто из эмоций или ревности. За ее появлением стояло что-то большее. Что-то, о чем она пока не знала. Игорь наконец заговорил, его голос стал жестче. «Достаточно. Ты не должна была появляться здесь. Это личное». Элина резко повернулась к нему. «Личное?» — переспросила она, и в ее голосе впервые прозвучала боль, замаскированная под сарказм. «Ты говоришь о личном после всего, что было?» Она сделала шаг вперед. «Ты говорил мне, что все закончится. Что ты разберешься. Что нужно время. А потом я узнаю, что твоя жена беременна, и ты устраиваешь праздник, будто ничего не было». Мария вздрогнула. Слово «беременность» прозвучало как удар по самому уязвимому месту ее души. Она медленно опустила взгляд, будто пытаясь защитить себя от реальности, которая внезапно стала слишком громкой. Бабушка заметила это. И ее голос стал мягче, но не слабее. «Осторожнее с тем, что ты говоришь. Здесь не только взрослые решения. Здесь есть жизнь, которую ты не имеешь права тревожить». Элина на секунду замолчала. Ее взгляд скользнул к Марии, и впервые в нем не было только вызова, там появилось что-то сложное, почти неуверенное. Но затем она снова выпрямилась. «Я не пришла разрушать жизнь ребенка», — сказала она. «Я пришла за правдой». Игорь резко шагнул вперед. «Хватит. Уходи». Но бабушка подняла руку, останавливая его одним движением. «Нет», — тихо сказала она. «Пусть говорит». Это было неожиданно даже для Марии. Она повернула голову к бабушке, не понимая, почему-то позволяет этому продолжаться. Бабушка посмотрела на нее коротко, почти незаметно кивнув, будто говоря «слушай». Элина выдохнула. «Правда в том, начала она медленнее, что я не случайный человек. И вы все это знаете, просто предпочитаете делать вид, что это не так». Тишина снова стала густой. Гости начали переглядываться. Кто-то явно чувствовал, что находится в центре чего-то гораздо более личного, чем просто скандал. Элина повернулась к Игорю. «Ты обещал, что все будет иначе. Что ты уйдешь из этого брака. Что ты не останешься в доме, где тебя держат только статус и обязательства». Мария резко подняла взгляд. Теперь все стало складываться в болезненно ясную картину, которую она до этого отказывалась видеть. Игорь открыл рот, но не сразу нашел слова. «Это не так», — начал он, но голос прозвучал неубедительно даже для него самого. Бабушка снова вмешалась. «Довольно оправданий», — сказала она спокойно. «Сейчас не время для них». Она повернулась к Элине. «Ты говоришь о правде. Но правда — это не только слова. Это последствия». Элина слегка напряглась. «Какие последствия?» Бабушка медленно повернулась к столу рядом с собой. На нем все еще лежала та самая бархатная коробка, которую она принесла раньше. Но теперь она не выглядела просто подарком.
Она выглядела как решение. «Ты пришла сюда с уверенностью», — сказала бабушка. «Но ты не знаешь, на что опирается этот дом». Она открыла коробку. И в этот момент атмосфера в зале изменилась окончательно. Мария не видела содержимого, но реакция гостей изменилась мгновенно. Шепот усилился, кто-то резко вдохнул, кто-то прикрыл рот рукой. Игорь побледнел. Элина впервые перестала выглядеть уверенно. «Что это?» — спросила она тише. Бабушка не ответила сразу. Она достала документы и держала их так, чтобы их мог видеть весь зал. «Это то», — сказала она, — «что ты не учла, когда решила прийти сюда с уверенностью». Мария медленно шагнула ближе, пытаясь понять, что происходит. И увидела. Официальные бумаги. С подписью. С печатями. С юридической силой. И ее имя. Она замерла. «Бабушка», — прошептала она, не веря своим глазам. Старшая женщина не отводила взгляда от Элины. «Я всегда знала, что этот момент может наступить», — сказала она спокойно. «Люди, которые приходят разрушать чужие жизни, редко проверяют, на чем эта жизнь стоит». Элина сделала шаг назад. Теперь ее уверенность начала трещать. «Вы не можете просто». «Могу», — перебила бабушка. И уже сделала. Игорь опустил взгляд. Это был момент, когда стало ясно, он знал. Мария медленно повернулась к нему, и в ее глазах появилась боль, которую она больше не могла скрывать. Но бабушка мягко, но уверенно продолжила. «Этот дом, эта семья и будущее ребенка — не предмет хаоса, который ты принесла с собой. Они защищены». Элина стояла неподвижно. Впервые за весь вечер она выглядела не как человек, пришедший за правдой, а как человек, который внезапно понял, что правда была не на ее стороне. Она медленно опустила взгляд на документы. И впервые в ее голосе не было уверенности. «Значит, все это время». Бабушка кивнула. «Все это время ты играла в игру, правил которой не знала». Тишина стала окончательной. И именно в этой тишине стало ясно, вечер, который должен был стать праздником, превратился в момент, после которого никто в этом доме уже не будет прежним.